На 2 пакета сразу. А там Включил? явно на 2. Да? Давай. Ебать, там, блядь, баллонов там нету? Нет, там этот был. Розжиг. Заебись. Надо было побольше разлить. Надеюсь, ничего не ебанет, туда я без ебла останусь. Сиги нет, туда можно сжигать. Ну вот, 2 года и пригодилось твое это. На. Ты туда что, жигу выкинул? Да? Бензуха. Да нету там жиги, бля, пошутил. Стой, снимает, бля. Да тормози уже, тормози, что ты там снимаешь-то?